Для того, чтобы некоммерческий фонд капитального ремонта включил дом в перечень работ, жителям нужно провести общее собрание и составить протокол с подписями. Только на основе этого документа комиссия обследует состояние дома. Возможно включение в этот дом на основании критериев очередности проведения капитального ремонта. Есть 4 критерия очередности. Первый – это год ввода в эксплуатацию многоквартирного дома. Второе – это год последнего проведенного капитального ремонта. Третье – это физический износ здания. И четвертое – это угроза жизни и безопасности граждан.